Разом з нами зараз заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, голова Галуга народного антикризового управління Павло Латушко. Павло Латушко, з яким я знайомий, який працював власне також у кабінеті Лукашенка і знає багато чого. І має я там сподіваюся, ще своїх людей. І сподіваюся, розкаже нам якісь інсайди. Пане Павло, рада вас вітати! Давно вас не бачила. Слава Україні! Живе Білорусь! Героям слава живі! Вічно вітаю вас! Ну... Uh, no. Дивіться, я не я вже сказала, не є щоб сильно здивована тим, що відбувається, так тому що якось воно все летить з такою швидкістю, невідомо в якому напрямку, але окей, летить. Е, вже зустрівся Лукашенка е, зі своїм міністром, сказав, будемо молитися за Трампа, і будемо йому допомагати, щоб він влаштував оце от е, якесь так зване перемир'я, і будемо йому допомагати, щоб він приносив мир на цю е, землю. Сьогодні ви Став він дуже багато політв'язнів, але зазначу знову ж таки не всіх. Е, наскільки я зрозуміла, Марія Калєснікова досі лишається за гратами, е, за лаштунками. На вашу думку, а чим так міг вплинути Лукашенко на Трампа? Тому що те, що у Трампа в голові, ну ми тут аналізуємо, переаналізовуємо. Знаєте, по кілька разів. А що Лукашенко міг такого дати? Чим він міг зацікавити? Трампа щоб аж так раптово зняли санкціями, це вони домовилися по е, нагадайте мені не по капалинам а е, по постачанням добрив. Давайте, может быть, по порядку. Давайте. Почему это произошло? Лукашенко ведет коммуникацию с американской администрацией Трампа с января месяца. Уже было несколько раундов конфиденциальных переговоров. Лидируют эти переговоры Коул, личный адвокат Трампа, который является заместителем спецпредставителя, спецпосланника президента США Келлога. Келлог был тоже у Лукашенко. То, что сегодня произошло, тоже мы должны очень с вами трезво оценивать. Лукашенко освободил 52 человека, из них 14 граждане Европейского Союза, среди них поляки, литовцы, латыши, Великобритания, Франция. А одновременно он освободил 38 граждан Беларуси. При этом с момента освобождения Сергея Тихановского, мужа Светланы Тихановской, было признано политическими заключенными в Беларуси 107 человек. 107 признано, 52 освободил. Это все конвейер. Далее в тюрьмах в Беларуси находится 1300 политических заключенных. И Мария Колесникова, о которой вы вспоминали, и мой двоюродный брат Анатолий Латушка. Там очень много политических заключенных. И это не все, которые реально являются. Признаны не все, потому что даже нет такой возможности организационной, правовой, правозащитной возможности. Лукашенко сегодня э, получил да, очередное послание от Трампа. Это, вы знаете, на мой взгляд, сейчас при всей признательности президенту США, администрации президента, что они делают усилия по освобождению политзаключенных, и важна жизнь и здоровье каждого, но это такая предоплата. Сам факт звонка Трампа Лукашенко, письма, посты, направленные Лукашенко, уже достаточно, чтобы Лукашенко начал освобождать сотни политических заключенных. Американцы же настаивают на освобождении всех политических заключенных. Мы добавляем к этому и остановки всех репрессий, потому что иначе, повторюсь, это конвейер, он освобождает, Показывает, смотрите, какой я супергерой. Я тут делаю такие жесты по просьбе президента США. Но ну, сажает гораздо больше людей. Это просто такая фальшивая игра. Но Лукашенко сегодня сказал, я хочу глобальной сделки. Ведь президент США любит сделки, он сказал. Так вот, mm -hmm. я предлагаю глобальную сделку, не расширив публично, о чем идет речь. Я расширю, о чем он хочет. Он хочет, чтобы в эту глобальную сделку были вписаны и Европейский Союз. Американцы в своих руках имеют санкционный инструмент, но не самый сильный. Самый сильный санкционный пакет находится, или пакеты, их 14 по Беларуси и 18 э, в российских, Пакетах также находятся белорусские санкции. Так вот, самый мощный у них американцы имеют Белавия. Они сегодня сняли с авиалинии эти санкции. Я считаю, что это предоплата, а не по факту освобождение. Второе. Американцы имеют в руках санкции на Калий. Здесь может быть интересна игра Лукашенко в контексте Канады. Канада является главным э, поставщиком калия на американский рынок. Лукашенко скажет, я заменю вам Канаду. И третье, это некоторые банки белорусские. Там еще есть много персоналей, там может быть пару сотен. Но Лукашенко не интересует его чиновники, пропагандисты, он за них воевать не будет. Он признал сегодня, потом на встрече с постпредом Беларуси при ООН, Рыбаковым, который отвечает за эти переговоры, что у него проблемы экономические. Он признал об этом на встрече с главой своего парламента Сергеенко три дня тому назад, генералом КГБ, что у него экономические проблемы. Получается, Лукашенко не может продавать товары, он начинает продавать людей. Это звучит кочувственно, ужасно, но это факт. Лукашенко не может продать мазы, он начинает продавать политических заключенных. У него падение экспорта на российский рынок 2,5% стагнация на российском рынке. У него падение на европейский рынок, потому что Европа практически закрыла поставки белорусских товаров в Европейский Союз. Он не может продать товары в Африку. Там коррупция, там дорогая логистика. У него минус сальдо торговая в товар. 3,5 миллиарда долларов США. Это рекордная сальдо минусовой. К нему не приходят инвестиции. И поэтому он вынужден. Сейчас Польша поднимает ставки. С нуля часов Польша закрывает все пограничные mm -hmm. переходы. Да, мы говорим нашим польским партнерам, что нам важно, чтобы белорусы могли ездить. Но если посмотреть с другой точки зрения, закрывая все оконка э, на границе Беларуси и Польши, открывается окно возможностей. Вот в этом окне возможностей нужно выставлять Лукашенко ультиматумы. І он починає как на сковородки крутитися. Ми сьогодні це с вами у Так, пане Павло. Не дивіться, він е, зараз е, може трошки покрутитися, а потім скаже. Ні, ну зачекайте. Е, мені ось ваші умови, шановний Євросоюз, особливо не цікавлять, тому що у мене тут друг Дональд Трамп. Я з ним вирішую долю цього світу. І, взагалі, посольство Сполучених Штатів тепер відкривається в Білорусі. Які можливості це відкриває для диктаторського режиму Лукашенка? Посольство – это формальный шаг. Я бы не переоценивал. Мы знали о планах американцев открыть посольство еще во время президента Байдена. Об этом уже шел разговор. Я тогда говорил американским дипломатам. Вы знаете, я, конечно, критично к этому отношусь. С другой стороны, если вы идете на этот шаг, за этот шаг нужно настаивать на шагах ответных Лукашенко. И речь идет, прежде всего, о политических заключенных. Если американцы идут на открытие посольства, значит, Лукашенко должен освободить сотни белорусских политических заключенных. Американские дипломаты в контактах вот со мной Говорят слово всех, и это очень важное слово всех политических заключенных. Но у Лукашенко есть стратегическая цель. И эта стратегическая цель скоординирована с Кремлем. Лукашенко по хочет, чтобы переговоры по Украине прошли в Минске, и это нужно четко осознать. Когда Путин предложил, да, предложил Зеленскому приехать в Москву. И понятно, что это было как шутка, да, и да, это отказали, украинская сторона отказалась. Следующее, что могут предложить на каком-то этапе, Минск. А вот в Минске, если и быть переговором, там не должно быть политзаключенных, там не должно быть репрессий. И это очень важно отстаивать. Пане Павло, ну ми ж з вами розуміємо, що політв'язнем може в Білорусі сучасній стати будь-хто. Я пам'ятаю історію, коли бабуся їхала в електричці просто на дачу, читала художню літературу білоруською мовою. бабусю заламали, посадили в СІЗО. Потім вона довго виплачувала цей штраф. Тобто, ми розуміємо, що віддати він може і набрати так само. Я хочу інше запитати, чи буде, чи не буде перемовини в Мінській стосовно чи будуть там зустрічатися Зеленський з цим диктатором диктатором путіним чи з диктатором Лукашенка, це знаєте багато від чого ще залежить, але у мене тут е, до вас запитання як до заступника пані тихановської як до заступника керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі. Ви говорите про те, що віддати всіх. Якщо Лукашенко віддає усіх політв'язнів, що це означає для вас, що це означає для опозиції? Ви на цьому е, видихаєте і ну припиняєте намагатися змінити режим? Ну, от просто він віддає, каже, все, я від вас відкупився. Сидіть собі в Європі, Це що не випадки. Лукашенко чином? поэтому освобождает. З одної сторони он не может объяснить своїм силовикам, своим ментам, Губопику КГБ, почему он должен освободить тех, которых он сажал и давал приказ им их задерживать по сфальсифицированным материалам. У него это проблема, ему должен объяснять внутри. С другой стороны, он боится освободить лидеров демократических сил. Вот потому что сейчас Статкевич, Николай Статкевич, лидер социал-демократов, сидит на пограничном переходе и не хочет выезжать в Литву. Он не хочет пересекать границу, потому что это все депортация, это нарушение конституции. Лукашенко хочет всех выкинуть за пределы. Да, понятно, что это вызов для нас, для наших партнеров. У нас есть Международный фонд поддержки политзаключенных, но средств не хватит. Есть байсол, BuyHelp фонды, которые помогают. Их не хватит. Конечно, будет помогать диаспора, и мы уже готовимся к этой ситуации. Но Лукашенко боится. Он ему и хочется, и колется. Экономика его заставляет это mm -hmm. делать. Но политически он понимает ці риски. Йому недостаточно достаточно зняти американські санкції. Я з вами не соглашусь. Йому нужны європейські санкції. Це мощный інструмент. Американці далеко і торговля була з Америкою оборот 500 мільйонів доларів. пане Павло, ну тут бачите, ми бачимо, що наразі, навіть говорячи про санкції проти Росії, усе одно європейський союз, який каже, що треба вводити супер санкції, все одно він озирається на те, а що скаже Дональд Трамп і що скаже Сполучені Штати ми з вами ще будемо про це дуже е, говорити? Я думаю, що ми з вами якось запишемо ще е, ціле інтерв'ю. Наразі вам дякую, Павло Латушко, заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, голова народного антикризового управління, був разом з нами на зв'язку. За секунду продовжимо.